E У Росії відбуваються марші та мітинги з нагоди дня народної єдності. Це державне свято, яке відзначають в Росії. На вулиці Москви вийшли націоналісти. Вони провели традиційну акцію, так званий руський марш. Політичні погляди його учасників різняться. Водночас в іншому районі Москви зібрались прихильники самопроголошених народних республік на Донбасі. Ця хода відбулася під гаслом Росії потрібен цар. Також були прихильники України, які підтримують боротьбу українського народу проти бойовиків і окупантів. Руські. должны показать себя русскими, что они хозяева своей стране и на своей земле, а не кто-то другой. И чтобы те люди, которые к нам приезжают, чувствовали здесь себя гостями и относились к нам уважительно. Вот мы и хотим это показать и всего лишь. У русских нет своей думы, своего президента, своего парламента. У русских нет даже землячеств своих здесь в России. Нету ни в одном общественном совете представителя от русского народа. Ни в президентском, ни в ГУВД, ни в правительстве Москвы. Это и есть, я считаю, главное ущемление. Русские не прописаны в Конституции. Кроме слова язык, там русский не упоминается ни разу. Мы вышли защищать свои права. Естественно, права, которые у нас в Конституции прописаны. Ну и еще параллельно как бы мы поддерживаем борьбу украинского народа, потому что это наш славянский народ, и мы очень рады, что они свергли Януковича, этого Варюгу и негодяя. И мы солидарны с их борьбой.